Так, симплекс собрал. Штуку надо брать. Она как бы не нужна. И зачем я ее взял? Я уже думал совсем не походить в этом году уже с этими ужесточениями. Так, вот вроде как вот это была дорога. Сейчас мы будем здесь чуть-чуть вокруг походим. И может быть на ней. Ладно, вижу все. Дождик. С утра сегодня лил, но обещали вроде, что сейчас после 12 его не будет. Сейчас как раз где-то без 10. Надеюсь, что закончится. Ладно, идем искать. Еще один колодец. Ну это не посреди леса. Что это опята, как думаете, такие? Переростки, мутанты. Вообще. Они растут на березе. Нет, не береза это. Птицы орут. Ладно, идем исследуем дорогу старую. Не знаю. Сейчас будет понятно, что это за дорога. Будут ли какие-нибудь находки. Вот она идет через лес. Одно радует, что в симплексе нет ложных таких срабатываний, как у квеста. Ладно, идем. Так, у нас первый сигнал, не знаю, 67 показывает. Посмотрим, что тут у нас. Где-то здесь. Это у нас охотники. Нашел кусок троса. В лесу. Какие-то движения были. Так, ребята, 74 показывал. Нашел ключик. Что это? ЧК. Что это? Что-то непонятное. Что-то медное. Может быть, все-таки верно иду по дороге. Ладно. Так, только перелез от дерева. Еще сигнал. 69-58. Какая-то деталь какая-то трактора, наверное. Начинают попадаться всякие деталюхи. Значит, надо где-то здесь обойти, все посмотреть. Сейчас походим, посмотрим, что тут. Так, еще сигнал. Это крышка с заклепками. Бронзовый век. Такую целую. Не знаю, тонкий металл. Попадаются кирпичи. Металл такого плана очень много. И вот тут кусками как будто резали заклепки. Не знаю.
Точно, блин. Ща, нафига. Все пищит. Все в таких фиговинах. Мелких, больших. Наверное, брать не потащу. Потом сберу как-нибудь. Дофига. Место обозначим. Походим еще лучше вокруг. Ладно, очень много мелкого металла и тяжелый. Вот такую кучу можно собрать. Тут прям кирпичи. Прям под ними хороший сигнал. Прям копаются. Чурфить надо. Всегда мусор какой-нибудь. Ржавчина, наверное, опять какая-нибудь. Ну что, современная? Петля какая-то. Похоже, тут чинили что-то. Все в кирпичах. Не фундамент же здесь был. Это не втыкается. Корень тут зацепился. Да. В общем, всякая шляпа находится. Брать ее, конечно, с жесть одну неохота. Банок. Сейчас походим вокруг, может, что-то чинили. Хотя интересно, откуда здесь кирпичи. Ладно, похожу сейчас, что интересное покажу. Просто 5-й сигнал. Не знаю, насколько симплекс завирает.
Посмотрим, что тут может быть таким сигналом. Сейчас 16. Петля. Фу, как же он врет-то, а? Прям бесит. Ладно, кирпичи попадаются, значит еще походим. В общем, растут свинушки, их не собираю. Объясните мне, почему, блин, в земле на такую хрень был сигнал 18. 18 это фольга. 59. Черный металл должно, блин, до 20 быть. Херня какая-то. Фух. Ладно, что-то походим по кругу, посмотрим, что здесь еще. То же самое. Что за херня? Вот сейчас нормально. Тут 18. Блин, ну 18. Должно быть херня какая-нибудь. У нас что это? Крюк какой-то. Не понимаю. Ладно, будем учиться. Так, хороший сигнал. Сумки недалеко отошел. 94. Че это интересно может быть? Сундук с золотом. Смотрим. Что-то здесь. Ну что, как думаете? Что может быть? Не там копал, что ли? Блин, не пойму что. Вот оно, золото. Фу. Банк с деньгами, я надеюсь. Ага. Пусто, блин. Какого года? Попробую читать зеркалом. Ставим ее здесь. Эх. Счастье было так близко. Ладно, ищем. Что нашел трос? Больше, блин, визуально найдешь, чем с прибором. Начинается здесь, уходит куда-то в землю. Не знаю, тросы-то принимает сейчас.
чуть не сломался прибор. Короче, трос есть, не знаю. Стоит его выкапывать. Сейчас его все равно не утащу. Там надо узнать, принимают или нет. Так потихонечку хожу здесь кругами. Смотрю, что попадается. Видно, что техника ехала. Какая техника, непонятно. Трактор или танк, что этот ездить могло. Ладно, что, вернемся чуть назад. Смотрим еще там. Прибор говорит 89. Что, алюминий опять? О! Царская монета. Шестерня какая-то. Даже нет, крышка, наверное. Крышка, наверное, от посудины какой-то. Берем. Так, сумку нашу еще не сперли. Где-то здесь еще пищало. Так все пищит-то слабо. Как ему вздумается, пищит. Кольцо. Медное. Но не обручальное, обычное. Что так и было-то все-таки острое что-то. Электроды, блин, для сварки, что ли? Так, снова у нас сигнал 95. Опять у сигнала поменялся индекс.
поршень. Тримзона тут видно была. Алюминий. Берем. Опять крякает он. Громко. Но дело что там будет. На деле кусок жестянки. Как-то, блин, бесит меня прибор этот, честно. Если, конечно, ходить по пляжу, может, и нормально. Что-то... Или копать только четкие сигналы, не прыгающие. Так неинтересно. Ладно, будем привыкать, нет, значит, что-то другое испытывать. Кто-то его раскрыл. Ну, уже надо, наверное, заканчивать. Сейчас самое интересное только начинается.
51, 52. Туда. Так, сегодняшний коп. В общем, столько железяк я нашел. Колечко чуть-чуть. Нашел фундамент. Здесь очень много вокруг кирпичей. Надо сюда еще прийти. Да я сейчас не потащу, подъеду поближе. Туда за 2 ходки, наверное, принесу. Что очень тяжело.